Qcomment. Зарабатывайте на комментариях и получайте деньги за то, что раньше вы делали бесплатно. Здравствуйте! Сегодня специально для портала Ярвула я вам расскажу, как сделать вот такой красивый камин. При нажатии рычага он потухает, при нажатии рычага он загорается. Для этого нам понадобится всего-то вот что нам понадобится для этого. Так, это вот это нужно, это не нужно нам, это не пригодится. Итак, нам понадобится кварцевый блок, любой блок, в принципе, поршень. Вот вы видите на своих экранах, чтобы вот это сделать. Так, приступим. Чтобы это сделать, нам нужно поставить сюда 2. Так. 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 Да, вот так вот, наверное. Потом Ой, так, я выбросил, что ли? Нужно взять, короче, вот эти огненные шары. Запихнуть их сюда. Дальше, что мы делаем дальше? Сюда поставить блок, сюда поставить блок. Проведем по ним этот. Потом сюда поставим блок. Все. В принципе, все у нас готово. Сейчас мы это все замаскируем. О, нет, неправильно. Что-то мы сделали не так. Ну ладно, вот, например, мы замаскировали. Так, ой, пожар. А, эту конструкцию я уже показывал, это не важно. Итак, это замаскировали. И теперь, чтобы далеко не улетало, делаем вот так вот. Сейчас ставим рычаг, нет, вот сюда ставим рычаг. Активируем, огонь загорается. Нажимаем, огонь прекращается. То есть, как в реальной жизни. Похоже. Нажимаем, ну, в реальной жизни там дрова вроде кидать нужно, или что-то еще. Нажимаем, загорается. Выключаем, он выключается, как свет. Оба. Итак, всем спасибо за просмотр, за внимание. В этом я показывал, как делать камин. Показываю, вот он. Вот, в основном больше ничего не надо. Проложить 3 кусочка краснопыли, тут факел, 2 поршня, 2 раздатчика с огненными шарами. Все. Больше нам ничего не потребуется. Всем спасибо за просмотр, за внимание. До свидания.